Здравствуйте всем! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания на песке для вас. Дорогие зрители, гости канала, не забывайте подписываться, нажимайте на колокольчик и получайте уведомления о новых видео. Огромное спасибо заранее за ваши лайки, за ваши хорошие, добрые комментарии. Тема сегодняшней отсыпочки звучит так. На что он готов ради вас и ради ваших отношений? Пожалуйста, если тема интересна, присоединяйтесь к моему гаданию. Посмотрите на песочек, подумайте о любимом человеке, либо о том, кто нравится, либо кто интересен. Загадайте на этого человека мысленно, либо вслух задайте такой вопрос. На что он готов ради меня и ради наших отношений? Назовите его, конечно же, по имени. Надеюсь, вы настроились. Я убираю назад. И давайте будем смотреть. Прям Назар у меня прыгает, значит, мужчина пришел, спешит вам рассказать. Герой, видно, какой-то пришел. Давайте я попрошу высшие силы дать возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, самую нужную и самую полезную информацию. Ну что, Торопыга, давай покажи, на что ты готов, на что ты готов, что ты так спешил нам рассказать и показать. Так, ну тут, конечно, герой. Тут говорит, жизнь готов отдать, себя готов отдать. Все, что хотите, берите. Берите глаза, берите сердце, берите почку. Да, все заберите у меня. Ради любимой готов на все, на любой героический поступок. Говорит, ради нее и смерти не боюсь. И не только сам, но и если кто ее обидит, я так сразу этому человеку сделаю плохо и больно. Не могу я на ютубе говорить конкретно, но я надеюсь, вы меня понимаете. То есть он ради вас ни своей, ни чужой жизни не пожалеет. Вот так вот, мои дорогие. Это, конечно, бравада геройская тут у нас идет. Тут мужчина у нас, да. Вы знаете, хотя нет. Мужчина, смотрите, какой. Он петух. Вот он, видите, какой вот вышел петух. Видите? Но с другой стороны он кабан. Вы простите, но тут кабанчик вышел, такой конкретный кабанчик. Мужчина, да, он в мыслях, он в поступках, в посылах, в каких-то, даже не в поступках, а в мыслях, да, что вот я бы поступил. Он герой. Он, конечно, яркий, он такой, смотрите, какой у петуха хвост длинный, да? То есть он там может все что угодно. Но когда дело заходит за действие, это человек, он кабанчик. Он кабанчик, он ленивый, он такой, типа, вот полежу, может, само рассосется, может быть, само решится. То есть это человек, ну, природная лень, я не знаю, как это правильно назвать. Я не могу сказать, что он трус, я не могу сказать, что он какой-то безлаберный, что он действительно там пустобол. Но нет, вот он ленивый. Вот поверьте, да, вся проблема в том, что он ленивый. Это его какой-то образ жизни, какое-то восприятие, может быть, жизни. То есть человек лишнего движения делать не будет. То есть он лежит, ему хорошо, и весь мир подождет. Знаете, он будет вас спасать, он может спасти вас, я не знаю, там будете вы тонуть, будете вы там, не дай бог, гореть. Он кричит, все, я сам погибну, ее спасу. Но только, говорит, я как высплюсь хорошо, отдохну, тогда я и готов спасать. Как говорится, война войной, да, обед по расписанию. То есть, ну вот такой человек, шкатулочка с сюрпризом, да. На что он готов ради вас по факту? По факту этот человек будет терпеть, он будет сглаживать острые углы, он будет где-то, может быть, лишать себя, зажимать себя, лишь бы, ну, вас, скажем так, лишний раз там не бесить, не выводить. Этот человек может долго и нудно скрывать какие-то свои оплошности, проступки, поступки. Для него очень важно, чтобы вы в нем не разочаровались. Даже если вы в нем разочаруетесь, он, конечно же, постарается как-то вот откупиться, отшутиться, вымолить тоже может быть. То есть этот человек, он не стеснительный вот в проявлениях, в поступках. Для него нет такого, что там мужское, женское, да, что я там типа не баба плакать. Он может расплакаться, чтобы вы его простили. Он может какую-то грустную историю придумать. Там я инвалид, ножка болит, там бедненький зайка, там обиделась мышка, да, там. То есть, понимаете, он все это может сделать. Но это вот
Главное, чтобы не было какой-то особой активности, чтобы не нужно было куда-то идти, что-то делать. То есть, смотрите, ради вас он может, там, я не знаю, поплакать, поумолять, там, массаж вам ног сделать. Но мусор ради вас пойти выкинуть, это уже too much. Он уже этого не может. То есть, это же нужно вставать с дивана, нужно там обуваться, одеваться, куда-то идти, этот мусор нести. То есть, вот это перебор. То есть, как бы тут геройство его сразу вот как-то скукоживается. На самом деле это я утрированно говорю, но тем не менее у вас может тоже быть такое мнение о вашем человеке, что он не слишком активен. Но этот человек, он все-таки должен загореться. Вот если он загорится, вот, ну, вот прям необходимость, да, нужны деньги, там, я не знаю, на покупку дома, либо на лечение, либо на какую-то поездку, либо на какой-то подарок, то он, конечно, тут соберется в кулачок и он поработает, он поактивничает, но вы должны понимать, он не марафонец, он скорее спринтер, да, то есть на короткие дистанции. То есть у него запас его энергии, он какой-то вот быстро истощается. И вот это его любовь к дивану, да, это не потому, что он ленивый от природы, а потому что вот он по энергетике как-то сильно тратится и не умеет восполняться. Этому человеку очень хорошо восполняться на природе. Природа, лес, не знаю, там вода, река, море, да, то есть как бы там вот гулять на природе, просто гулять, ходить, он хорошо восполняется. Но тут шутка в том, что он быстро устает, вот как-то быстро устает. У него, кстати, попа может быть большая, живот может расти, да? Он быстро устает, и вот он предпочитает больше как сидеть, сидячий образ жизни. В этом и есть его главная ошибка. Если бы вы его каким-то образом простимулировали на активность, хотя бы ходить раз, я не знаю, там в день по 30 минут, он бы немножечко по-другому себя вел. На что он готов ради ваших отношений? Но он будет их сохранять любой ценой. Тут он может и шантажировать, и я уже говорила, да, там и расплакаться, и поумолять, и попросить, и людей подключить. Тут может и впадать и в шантаж, и наоборот в панику, все что угодно может сделать. Для него очень важно быть с вами вместе. Вы ему очень нравитесь, и этот человек, он семьянин. Вот по натуре он семьянин. Да, конечно, у него есть косяки и огрехи, но куда без этого? Все мы люди, этим мы отличаемся. Могли бы мы все идеальны, жизнь бы была какая-то невероятно пресная и скучная. Но этот человек, он семьянин, он любит уют, он любит тепло. Вот опять же таки диван его любимый, да. Не удивлюсь, если у вас там есть место где-нибудь на диване, либо на кресле, которое вот имеет форму его попы. Нормально, он любит попу там погреть. И его папа любит там погреться, понимаете? Вот эти моменты, они присутствуют. Конечно же, этому человеку нужно быть более динамичным и более активным. Вы знаете, неплохой человек, но вот как по кабанчику, да, ленивый. И чем старше он будет становиться, тем больше он будет впадать в эту лень. Ваша задача его вытаскивать. Понимаете, вы для него такая, знаете, заманушка, вы для него пряничек, вы для него стимул. И вы иногда недооцениваете свои силы. То есть вы можете этого человека взять на клятву, взять на какое-то слабо, разодорить его. Это все в ваших руках, но вы почему-то этого не используете. То есть, если он там, грубо говоря, сидит на диване, вы можете просто на него обидеться, махнуть рукой и сама пошла и все поделала, да? А человек думает, какая же она у меня классная, какая же она у меня умная, какая же она у меня там терпеливая, любимая, прочее. Вот, это, конечно, да, вариант, и вы так, я понимаю, постоянно делаете, но вы понимаете, это медвежья услуга для вашего любимого. Ему нужно вставать со своего любимого кресла дивана, и нужно быть более активным. Также у этого человека есть другое увлечение, хобби, это его друзья. Вот ради вас он, вот как бы вы сильно не просили, как бы вы сильно не умоляли, вот он не откажется от этих друзей, потому что он считает, что там какие-то друзья, то ли с детства, то ли какие-то прям, как он прям говорит, это же мой брат, вот прям прикипел душой к человеку. Вы можете обижаться, вы можете считать, что как это так, да, вот кто они, да, там, друзья эти, и кто я. Но для этого человека, поверьте, это вот как часть его семьи. Может быть, он в этих друзьях находит то, чего не было у него в семье. То есть у вас-то, может, и были хорошие мама, папа, у вас были там хорошие, теплые семейные отношения, у него не было. И он, как говорится, восполняется именно с этими друзьями, с этими товарищами. То есть с ними он может говорить на те темы, на которые он не может говорить с вами. Для него это
это важно. И если он не может от них отказаться, это не значит, что он там плохо относится к вам, либо не любит вас, либо не ценит ваши отношения. Это у него просто как отдушина идет, да, такая маленькая форточка, куда он, ну, периодически выходит там, не знаю, подышать, да, нос высовывает подышать. Не переживайте, не расстраивайтесь. Я, знаете, что скажу? Вот этот человек, он себя еще проявит. Проявит, причем достаточно очень активно, и это все будет связано с вами. Здесь любовь вышла и крыша. Понимаете, ждите от этого человека какого-то очень серьезного поступка. Либо он уже какой-то сделал поступок, но главный его поступок, он впереди. То есть этот главный поступок будет заключаться в чем-то очень дорогом и ценном. Это может быть и квартира, это может быть и там построительство дома, и покупка автомобиля. То есть он это будет делать ради вас и ради вашей, например, семьи, ваших отношений. Этот человек, он любит все-таки, чтобы был комфорт, чтобы его уважали, и чтобы его мир, вот как он его создавал, вот тот мир, в котором он сейчас живет, это он его сам создавал по маленькой крупинке, чтобы он был, ну, под таким колпаком, да, пусть там не будет много свежего воздуха, но там будет стабильность. А вы его, кстати, за это, может, ругаете, да, что ты какой-то ограниченный, что ты там сидишь на одном месте, там ровно, да, никуда не двигаешься. Но это его зона комфорта. Этот человек идет у меня немножечко пострадавший по жизни, по судьбе. И теперь он в такой зоне комфорта себя чувствует, ну, умиротворенно. Мои дорогие, этот человек еще покажет свой героизм ради вас, ради ваших отношений, ради вашей семьи. Вы еще убедитесь, что не настолько он ленив, и не настолько он пассивен, не настолько он отстранен. То есть в самый неожиданный момент этот человек вас невероятно удивит. И вы еще будете им восхищаться, гордиться им будете, и будете благодарить судьбу за то, что такой вот человек в вашей жизни появился. На этом, мои дорогие, отсыпочка закончена. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.